Значит, будь серьезным, да, стабильным для этой женщины. Его как будто подстегивает. Вот он приедет, но пустой. Угу. Вы его ждете. Ожидания вас опустошают. Ну-ка, ждать надо его. Ну, он... Сейчас скажу. Отшельник без вас. Высшие силы его закрыли. Да, для чего закрыли? Для чего закрыли? За прошлые проступки какие? Сердца разбивал. Так, он должен тоже преодолеть свою карму, тоже перепрошиться. Все, вы уходите, перепрошиваетесь, и это выглядит как навсегда. Но на самом деле счастью еще быть. Потому что здесь идет работа обнуления женщины, которая жила по дьяволу. А по дьяволу это значит